Приветствую всех на моем канале Мама Лена from Austria. И это видео на тему господин Петр Иванов или Красная Шапочка не дает мне покоя. Итак, всем, кому интересно продолжение истории о Красной Шапочке, и во второй части этого видео я вам расскажу о книгах без слов. Вот всем, кому интересна эта книжная тема, пожалуйста, оставайтесь со мной до конца этого видео. Вы знаете, я думала, ну все, тему с Красной Шапочкой мы закрыли, и, в общем-то, больше мы ее поднимать не будем, но не так-то все это и было. Вот сегодня я с моим замечательным сыном, которому вчера было 13 месяцев, смотрела мультфильм, который называется «Петя и Красная Шапочка». И вы знаете, вот не специально, когда задала запрос «хороший мультфильм», почему-то вылезла вот эта вот картинка с Красной Шапочкой. Я подумала, почему бы не посмотреть. Итак, мультфильм «Петя и Красная Шапочка», такая социалистическая версия. Для тех, кто не смотрел, я в описании этого видео сделаю ссылочку на это видео. И вы знаете, что мне там очень понравилось, когда Петю, пионера Петю, называли господин Петя Иванов. Ну вот с таким небольшим сарказмом социалистическим. Всем, кто застал социализм, вот, пожалуйста, посмотрите эту версию и вспомните еще раз Красную Шапочку. Ну вот, а вторая часть видео моего посвящена книгам без картинок. Вы знаете, есть такие вот Вимельбух, интересные книги. В моем случае это 2 книги. Книги, в которых нет слов, есть только одни картинки. И вот вторая книга – это Киндергартен, Вимельбух. В общем-то, интересные книги, но насколько они полезны, вот эти книги без слов, только с картинками, пожалуйста, напишите в своих комментариях. Итак, всем, кто растит маленьких детей, всем, кто их воспитывает в своем понимании, пожалуйста, пишите. А также те, у кого есть внуки, пожалуйста, пишите, что вы считаете по поводу вот этих вот книг, только с картинками, без слов, насколько они полезны. Надеюсь, у вас хорошее настроение, позитивное. Всем желаю хорошее начало дня. У тех, кого день уже клонится к концу, так как мои подписчики со всего мира, им желаю хорошего вечера. Всем спасибо за просмотр этого видео и пока!